кто, кто не был на Майдане, да, ну, по каким-то причинам, причин может быть миллион, да. Вот я просто рекомендую вам один раз приехать и посмотреть. Вот, к примеру, вчера, да, вчера я был, был вчера в 12 часов ночи. Такого количества людей ночью я не видел ни разу. Было такое количество людей, то есть, причем это все были, вот я, я смотрю, я читаю каждый день для того, чтобы понять настроение, российские, там, смотрю российские новости. Это очень интересно посмотреть российские новости, потому что так как искажают информацию на российских телевизионных каналах, так не искажают ее нигде. Ни, ни и вот я вам, вам, рекомендую хотя бы раз просто прийти и посмотреть, кто туда приходит, какие это люди. Это, как, как говорят российские там, средства массовой масс информации, радикалы, майдауны, какую-то такую чушь именно. Вот прийдите, посмотрите, какие нормальные люди там стоят. Нормальные, образованные люди, которые всю жизнь как бы нормально, но у них есть внутренний протест, они его выражают, потому что у нас есть наши права которые нам даны Конституцией. И никто не вправе просто так у нас эти права забирать, и тем более, что за эти права страдают люди. Я думаю, что власть она делает, поступает, она делает такие ошибки, которые были бы легко предсказуемы, как можно было принимать такие такие законы на фоне таких революционных настроений. То есть, я думаю, что это была грубейшая ошибка власти, которую она должна как можно быстрее исправить, равно как, как и, и, и то, что избили студентов, и как бы все нормально, об этом даже не говорят. Вот я скажу вам пример, да. Я очень, ну как бы, знаю несколько языков, я читаю разные средства массовой информации, но особенно мне нравится смотреть российские средства массовой информации. Потому что. Зараз. Потому <с что. Знаете, почему-то люди не понимают, что происходит. Потому что та информация, которая идет вот по этим по телевизионным каналам, я бы ее назвал, что она, она, опасна для государства, для нашего. Это не только клевета идет, это именно идет под, подмена событий, то есть подмена происходящего. Вот, например, этот самая такая известная программа Киселева, за которую он получил там чуть ли не, не орден, там, не знаю, кого-то. Значит, э, то есть по всей этой, по всех этих хронологии событий все было совершенно по-другому. То есть не было, не было вот того самого момента, из-за чего стоят люди изначально. А люди из-за чего стоят? Люди за, стоят из-за того, что просто э, студентов, которые выражали свое мнение, неважно там, это была евроинтеграция или не евроинтеграция, это, это вторично. Просто были люди, которые спокойно выражали свое мнение, и их за это просто гру грубо побили дубинами. Там. У меня знакомая девочка, она была, ей там перебили на спине iPod, ее подругу там ударили, она говорит, били врачей. Но это же, это же так не должно быть в стране цивилизованной. То есть мы же не, не живем в каком-то Сомали или, я не знаю, в Камбодже. Мы живем в центре Европы, в цивилизованной стране, в, в, которой, в которой уже много лет строится демократия. И в нашей стране не должны происходить такие вещи которые в нормальных, цивилизованных странах никогда не происходят. Но когда эти вещи происходят в цивилизованных странах, вдруг у людей, которые живут во Франции или в Испании, у них настолько внутреннее чувство свободы присутствует, что людям не нужно звонить по телефону, там, по Твиттеру. Люди просто берут и выходят на улицы, точно так же, как у нас и произошло в воскресенье 1, там, 1 и 30 ноября. То есть люди вышли, потому что, потому что так не должно быть происходить. Менты не должны пить людей прилюдно и еще дубинами молодых студентов, которые выражают свой протест. Это, это беспредел на самом деле. Так не должно быть в стране. Ой, Сейчас да я это... договор, договорю. Вот. И вот эта вторая ошибка, которую приняла власть, приняла эти, законы, против которых восстали все. Я против этих законов, например, лично. И я буду бороться против этого. И я, я, я готов стоять на Майдане до, до, до полной победы. я не поддерживаю никакие оппозиционные партии. И я не хочу их слушать. Я когда у нас стою на Майдане, общаюсь с такими же людьми, как я, которые пришли отстоять свои права. Потому что, поэтому правильно коллега сказала, что невежество это самый, самый большой наш враг. Потому что люди, сидящие дома, или вот про проедете в какой-нибудь развлекательный центр, люди играют в боулинг, у них как бы в жизни нормально. Но когда завтра у них отключат интернет, и когда завтра им вырубят Facebook или ВКонтакте, и они не, смотрят, не, смогут смотреть там, свои люби, любимые фильмы и сериалы, тогда они задумаются, а тогда будет поздно. Потому что сейчас нужно быть на Майдане. И не для того, чтобы там поддержать какую-то политическую партию, а просто прийти и мирно выразить свой протест. Потому что я, например, я выступаю за мир на уровне, на уровне этого вопроса. И не хочу, чтобы люди умирали. И не нужны эти молотого коктейли. Какие-то жертвы постоянно за кем-то гоняются. Это же беспредел. В стране не должно быть так. У нас есть власть, у нас есть органы власти. Эта система должна защищать своих граждан, чтобы граждане не гоняли каких-то титушек, каких-то непонятных животных. Как люди могут до такого, до такого сходиться, что за 200 гривен они приезжают и молотками бьют там, витрины, вот и кто-то их должен ловить. Этим должна заниматься власть. А получается в, в, в городе хаос, и не потому что люди стоят на Майдане. На Майдане стоят люди, которые выражают свой протест. Они нормально стоят, они таким образом готовы там стоять всегда, я в том числе, пока, пока эти законы, которые приняли, не уберут. Я против этого выступаю, потому что я еще раз повторяю, я не хочу жить в Беларуси. Я хочу, чтобы у меня был всегда интернет и, и всегда был свободный доступ к информации, которую я свободный человек могу проанализировать и в конце концов сделать какой-то вывод. И люди не должны зайти за эти права умирать. За эти права умирали люди еще сто лет назад, когда у нас, у нас были, или 200 лет назад. Мы, мы живем в 21 веке. Так не должно происходить.